ожидаем еще два эфира Леши, в которых он принял участие, и в одном из которых он спел песню на стихи Есенина. Есенина. Как он на концерте сказал, ромашка, но это далеко не ромашка. Да, да, да. Потому да. что это... Это... Ромашка... Одуванчик. Ну какой одуванчик? Да, как она... Щавель. Ну чего, какой щавель? Да вылетела. Ну под чем она, ромашка? Под венком лесной ромашки. Да, была передача, посвященная Сергею Есенину. Сыграть сможешь, нет? Смогу. Давай? Да. Ярослав, попробуй. Ну, да не, я не понял. Ты же тем более не слышал, я тебе только записи показывал. А говорят, надо куплить. Сейчас, пока он настраивается, я посмотрю так. А в Ригу вы приедете, может, летом? В Ригу скажу. Да? Про Прибалтику. Сейчас мы расскажем про Прибалтику все. Сейчас Леша споет. Все, мы расскажем. Давайте. Ох, под венком лесной ромашки я строгал, чинил челны. Да уронил кольцо милашки в струи пенистой волны. Лиходейная разлука, да как коварная свекровь, унесла колечко щука, да с ней милашкину любовь. Да не нашлось мое колечко, я с тоски пошел на луг. А мне во след смеялась речка, пойду я к хороводу, да там смеются надо мной. Обвенчаюсь в непогоду, да с перезвонною волной. Леша, браво. Ну-ка, дай-ка. Браво. Секунду.